Мої вітання, шановні телеглядачі. Традиційно ми зустрічаємось цієї студії цієї години в програмі Морські ворота. Я є ведуча Ольга Мудрова. Ще раз доброго вам дня. Сьогодні тема нашої програми вона актуальна. Навколо українських моряків сьогодні існує багато запитань, але ще багато проблем, з якими стикаються самі українські моряки, з якими ми сьогодні поспілкуємось саме на цю тему. І запитання ми будемо задавати саме сьогодні Юрію Юрійовичу Васькову, довірної особи кандидата на пост президента України Олександра Вілкула, заступника міністра інфраструктури України 2015-2016 років. Доброго дня, пане Юрію. Здравствуйте. Я вже озвучила, що ви довірена особа, але мова сьогодні піде не про політику, скажімо так, не про політичний напрям кандидата на пост президента, а про Українських моряків і ставлення до них з боку держави це дуже актуальна тема. Бо як я вже сказала на початку програми, що дуже проблема, з якими стикається український моряк. Просте запитання: яке сьогодні ставлення до українського моряка? Совсем не такое, котроні заслужу. І мені собственно як, во-первых, адісіду, во-вторых, сину капітана дальнього плавання. Мой отец большую часть жизни проработал в Черноморском морском пароходстве. В этой связи была выбрана моя первая специальность. Я закончил детскую национальную морскую академию по специальности судовождения. Ну и, собственно, большая часть моих товарищей сегодня это работающие моряки, капитаны, старшие помощники капитана. Ну, а, собственно, потом уже работая в сфере портовой деятельности, министерства инфраструктуры, мне тоже пришлось с этим направлением достаточно, скажем так, тесно взаимодействовать и сделать, на дубу. сделать выводы о том, что существующая система и отношение государства к морякам, оно совсем не такое, которое они заслуживают. Ну, для начала я хотел бы обратить внимание вообще, что сегодня представляет для Украины эта отрасль. Можно назвать это отдельной отраслью. Потому что цифры и пользу, которые приносят украинские моряки для нашего государства, оно сопоставимо с ведущими отраслями экономики, экспортными, агропромышленными и так далее. И так далее. Например, по разным оценкам у нас э, в Украине постоянно работающих 150-175 тысяч моряков, хотя в реестре числится их около 290 тысяч, но, допустим, не все э, граждане, которые имеют документы, не все ими пользуются. Поэтому возьмем условно цифру 150 тысяч работающих моряков. Если мы предположим, что половина находится дома, половина находится э, в рейсе, то ну, мы, условно говоря, получим 75 тысяч постоянно работающих моряков, 99% которых, к сожалению, сегодня работают э, под флагами иностранных государств, но, к счастью, работают. К счастью, работают. Если мы посчитаем средний уровень заработных плат, который получает Украина, который приходит в Украину, от нелегкого труда наших 75 тысяч постоянно работающих моряков, то мы получим более 2 миллиардов долларов в год. Денег, которые получает Украина. Для Одессы это имеет особое конечно, значение, потому что львиная доля моряков — это уроженцы Одессы и Одесской области. Но, тем не менее, даже для государства более 2 миллиардов долларов в год — это сопоставимо примерно, это близко к объему валюты, который поступает в Украину от экспорта половины объемов зерна, которое продается за рубеж, вы только вдумайтесь. То есть это примерно где-то 12 15 миллионов тонн зерна надо продать на экспорт по нынешнему ценам для сумму. того, чтобы получить э, такую сумму вливаний в э, украинскую экономику, украинскую экономику. Поэтому мы видим, что достаточно неплохо, скажем так, живет и развивается Одесса. Мы видим много новостроев, мы видим автомобили. Ну, Одесса живет отдельно от э, Украины. Это происходит благодаря морякам. Поэтому, безусловно, государство, имея, скажем, вот такую отрасль, которая на самом деле от государства-то требует минимум, эти люди за свой счет получают образование. У нас сегодня практически нет бюджетного обучения. Эти люди платят все, что они должны платить, живя в нашем, в нашем городе или в другом городе. При этом государству им нужен минимум. От государства им нужна такая система э, – подготовки, дипломирования и выдачи документов, которые будут делать нашего моряка конкурентным на международной арене. Потому что сегодня уже наметились определенные тревожные тенденции для украинских моряков, о которых я скажу чуть позже. Но для того, чтобы не быть голословным, что конкретно, да, вот вы наверное, меня спросите, что конкретно не так. За последние годы, во-первых, значительно сокращено количество учебных центров, которые производят периодическую подготовку моряков. Ну, так устроена система подготовки, это регламентируется конвенцией ПДНВ, что угу. э, определенные специальности каждые пять лет должны проходить определенные переобучения. Протежок. Это обязательные мировые требования, что, собственно, выполняют на украинские моряки. Но государство в данном случае регламентирует, как это делается, в каких центрах, сколько этих центров может быть, ну и так далее. И вот по непонятной причине количество этих центров в десятки раз сократилось за последний год. И, насколько я знаю, этих центров чуть ли не три осталось на всей Украине. Параллельно читая мнение экспертов, общаясь со своими товарищами, которые, как повторюсь, большинство из которых действующие моряки, я слышал, что цены этих центров на, на обучение, они поднялись сегодня. до пяти раз. А когда мы, мы, мы знаем, да, особенность нашей, скажем так, нашей системы, как только возникает монополия искусственная, то тут же возникает большое количество посредников, злоупотреблений и так далее. И сегодня уже для того, чтобы капитан прошел очередное переобучение, получил подтверждение своим документам на очередные на пять лет, то это стоит уже сегодня до 5000 долларов. Чуть дешевле старпом, ну и так далее. Но незначительно эти цифры отличаются. Это все ложится на плечи украинского моряка, который, безусловно, эти деньги должен потом заработать для того, чтобы эти расходы себе компенсировать. Это один пример. Второй пример – это комиссия, которая принимает их за. Еще пять лет назад, еще три года назад у нас в пяти основных регионах, где находится значительное количество моряков по региональному признаку, Существовало пять филиалов инспекции, и при них было пять государственных комиссий. Комиссия. Это был Мариуполь, это был Херсон, это был Николаев, это был Одесса меня. и Измаил. Ну, когда-то это была еще и Керчь. На сегодняшний день только Одесс. Вот после визита э, президента в Измаил, там этот вопрос был поднят и обещали ее реанимировать, но насколько я знаю, еще не реанимировали. Но тем не менее, вот представьте себе, моряки со всей Украины должны ездить в Одессу на экзамены, потом должны ездить в Одессу получать документы. Неужели это государственный подход? Неужели это децентрализация? Сколько, сколько средств, сколько времени это забирает у этих десятков тысяч тружеников, для того, чтобы поехать по надуманному при, принципу какому-то в Одессу и, и решить этот вопрос? Это второй пример. Третий пример. Это последний уже, скажем так. Что с 5 марта ну, у нас, к сожалению, там еще в одном подотрасле транспорта существует сегодня кризис, это в системе капитанов портов, об этом уже много сказано, написано и так далее. У нас два капитана порта сегодня функционируют. Кто, ну, скажем так, э, позиция Министерства инфраструктуры в этом вопросе четкая, она отсутствует. На кого должен все-таки ориентироваться э, портовый бизнес, контролирующие структуры, моряки, в конце концов. Это привело к тому, что, если я не ошибаюсь, 5 марта капитаны портов, которые были назначены министром, и здесь в составе администрации морских портов, их дипломно-паспортные столы отключены от э, системы регистрации документов квалификационных. А капитаны морских портов, которые назначены, недавно созданной морской администрацией Украины, они еще не подключены. И по сути сегодня только еще принимают документы, принимают, но моряки с э, 5 марта получить документы не могут. Сколько это времени не подлится, никто не знает. Вот, вот это последние, скажем так, э, э, примеры. Потрясения. Так, да, отношение государства к тем людям, по сути, на которых государство має создавать всі условия, щоб їх становилось більше, щоб їм становилось проще, получать документы, документи, ну, безусловно, не теряя квалификацию. Але, тим не менш, да, сьогодні вивчитися у морському навчальному закладі не так просто, скажімо, відверто. І, але все ж таки багато дітей, вони хочуть, вони поступають в ці навчальні заклади, але що їх потім очікує, ось вони бачать щодня. І Далі, все, що буде відбуватися саме з цього питання, яке ми тільки торкнулися двовладдя щодо призначення капітанів. Що як буде розвиватися ситуація? І ну я впевнена, що реакція йому вона відома вже, як ну відома, яка може бути реакція цієї організації на такі події, що відбуваються саме про двовладдя. Йде мова Точно реакція, розумієте? точна реакція не ніби опять же, лучше говорити цифрами, щоб був понятен масштаб проблеми. У нас ежегодно в украинские порты заходят 12-13 тысяч судов. Если мы это разделим на количество месяцев, мы поймем, что э, за 10 дней, а кризис уже существует чуть больше, даже чем 12 дней, двое власти заходит около 300 судов. За тот период, даже больше здесь, уже, уже практически 20 дней, как существует подобная ситуация. Вот считайте, уже более 500 судов, которые столкнулись с двоевластью. А это же не просто судно. Это 500 капитанов из которых большая часть – это иностранцы. Как минимум, суда точно на 99% иностранные судовладельцы, даже капитаны, если наши граждане. Соответственно, безусловно, они информируют свои компании. И это уже на весь мир известно. Это не только ему это известно, это, это известно и в, в клубах. Это известно достаточно, достаточно широкому кругу предприятий и компаний, связанные с морским бизнесом. Я уже говорю про украинские компании, которые просто поставлены на такие условия, что они них трех капитанов. Могут пережить. Безусловно, это все потеря средств, потеря времени, это все останавливает развитие. Но какой имидж мы создаем на международной арене, уже создали за эти э, 20 дней неразберихи. Но ну, можно только представить, какие будут последствия. Но, Конечно, ведь... ни в коем случае не хочется, чтобы это привело к какой-то неплановой проверке ему, не дай Бог, какому-то там пересмотру недавнего аудита или попаданию в какой-то список. Не дай Бог, чтобы оно к этому привело, потому что пострадают, опять же, те же э, 150 тысяч моряков о которой мы говорили в первой части передачи. Чем оно должно закончиться? Ну, мое мнение, что оно должно закончиться очень жесткой государственной позицией, и все-таки кто-то на уровне государства должен на это отреагировать. Потому что не может быть такое, что два органа власти, которые подчиняются одному кабинету министров, имеют разные позиции, от которых страдает весь рынок, и создается негативный имидж на международной арене, а государственной реакции на это нет. Я не комментирую сейчас, где должны быть капитаны. Точнее, я это могу прокомментировать. Мое мнение, что, ну, э, не, что эта институция достаточно эффективно работала. И создавая морскую администрацию, ну, наверное, чуть позже надо было к этому вопросу прийти. Но, тем не менее, если уже решили это сделать, это должно было быть государственное решение, которое согласовано со всеми органами власти. И сделать это цивилизованно. Цивилизованно перейти от одной модели к другой модели. Чтобы не было такого Но, к сожалению, этого не вакуума. произошло. К сожалению, это не произошло. А какие сегодня риски э, уже э, существуют для украинских моряков? Я вам скажу, очень активно украинские моряки стали терять позиции по отношению и по сравнению с э, своими коллегами из стран Юго-Восточной Азии. На международном рынке. На международном рынке. Просто потому, что все вот эти сложности, все эти дорогие бюрократические процедуры, которые накладывает на них государство. Они ведут к тому, что украинские моряки становятся неконкурентоспособными, это если выразиться одним словом. Многие украинские моряки уже едут в другие страны и получают документы. Представляете, до чего довели? Украинские моряки едут в Румынию, в Болгарию, Чтобы Документы в Польшу, были только на украинские. Просто потому, что им проще поехать туда, прожить там какое-то время для того, чтобы получить э, там э, свидетельство. Ну и безусловно, они уже для иностранных судовладельцев не украинские моряки, когда они приезжают. С, э, это может уже. Вот, вот что э, сегодня происходит. Поэтому, безусловно, всю эту систему надо на корню менять, надо приводить ее в строгое соответствие с э, требованиями ПДНВ, без всяких национальных настроек, которые понастраивали жестоко, что оно уже все превысило любой здравый смысл. Чи сьогодні, як слідок сьогоднішньої нашої з вами співбесіди, можна сказати, що сьогодні невідомо, хто керує службою капітанів порту, хто видає документи морякам, хто дозволяє або забороняє вихід у у море? Це, це можна так сказати, що це така невідома ситуація, невідомі запитання, на які сьогодні немає відповіді. Кожен може сам рішати питання. Хто готує два комплекти документів на приход суду, на відход суду? Кто-то на свой страх и риск один комплект документов. Что касается моряков, я вам уже сказал, что с 5 марта перестал работать реестр, поэтому дипломно-паспортные э, отделы в службе капитанов портов, назначенных министром, отключены и не могут выдавать документы, но еще не выдают документы. Какие это будут риски иметь со временем, мы же не знаем. Но в любом случае в документе, в дипломе, в паспорте должна стоять одна подпись. Что в результате будет признаваться на международной арене, ну, тяжело. И существует, знаете, даже правовой коллизия это тяжело назвать. Это искусственно созданная правовая коллизия. Искусственно созданная. Для чего это сделано? Ну, честно говоря, я не понимаю. Пытание о податковании заработных плат наших моряков, ваша точка зору. Это вот еще одно направление, куда государство всегда хочет, скажем так, влезть. Но опять же повторюсь, ничего не предлагаю взамен. Украинские моряки это такие же граждане, как мы с вами. Они точно хотят, большая часть из них наверняка хочет проводить э, пенсию э, в нашей стране. Безусловно, они хотят быть социально защищены. Но когда пытаются залезть к ним в карман, ничего не предлагая взамен, то, безусловно, реакция у них совершенно ожидаема. Они не хотят этого делать. И в этом их можно понять. Если бы государство предложило им предложило какую-то специальную пенсионную модель, какой-то специальный вид э, пенсионного страхования, то я уверен, что многие из них с удовольствием, с удовольствием добровольно платили бы для того, чтобы иметь достойную пенсию, подчеркиваю, достойную пенсию. А когда ничего не сделая для того, чтобы они трудоустроились, государство пытается их обложить стандартным э, подоходным налогом, э, рисуя какие-то неимоверные зарплаты, зачастую превышающие фактический уровень, безусловно, реакция людей на это негативно это путь в никуда. То есть государство должно предложить им э, дорогу с двухсторонним движением, знаете, как говорят. предложить достойный уровень пенсии, достойный тяжелому труду моряка. И тогда я уверен, что значительная часть моряков добровольно будет участвовать в какого-то пенсионного страхования. Пока этого не происходит. Так, на жаль, це дуже таке гостре запитання, яке сьогодні дуже часто виникає. Ну, скажімо, виникає щодня для тих, хто стикається і хто працює в морському морському галузі, в морському напряму. Ще одне запитання, пане Юрію. До, до нього вже зверталися неодноразово декілька років поспіль, але це питання, ну, пробачте за це запитання, питання ратифікації Конвенції або біль про права моряків. Що чути, чи стикається якось з міста це запитання, або воно на своєму такому місці в одному стоїть, і що з нею відбувається з цією ратифікацією? Знаєте, моє Україна... Мнение, що не вистачає політичної волі у нинішній власті для того, щоб довести вже до логічного завершення питання. Декілька слів для Одеситів, саме що це за ратифікація, що це за конвенція, яка у, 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 у рівні в правах наших моряків. Ну, ви, ви говорите про ви... конвенцію МЛС. Так, так, МЛС. А, ну, собственно, ви вже сказали, том, що це конвенція, яка захищає права моряків українських. Ну и, собственно, которая должна быть принята. Для... международному на международном рынке, чтобы оно было уравнено в своих правах. Ну, собственно, для того, чтобы ее ратифицировать, осталось пройти небольшой путь. Должна быть политическая воля. Сегодня мы видим о том, что занимаются чем угодно, кроме э, заботой и принятием решений в реальном секторе экономики. Державе натикавое это запитание? Держава не понимает значимость этого вопроса и то, с чего иначе. Государство не понимает ролик, который приносит и пользы пользу, которую приносят украинские моряки нашему государству. Просто не понимают. Соответственно, раз не понимают, то и не занимаются этим вопросом. К сожалению, не только моряками. У нас в Верховной Раде последний раз вопрос морских портов рассматривался в 2012 году. Вдумайтесь. Семь лет, семь лет в Верховной Раде не рассматривались вопросы, связанные с функционированием морских портов. И, соответственно, не принимались никакие законы и поправки к ним. Семь лет. Но податок треба отдать. Потому что наши вопросы отрасли, они находятся где-то там, к сожалению, Далеко не то, что на первом плане, где-то в конце приоритетов, которые стоят сегодня у нынешних депутатов. Это очень печально. Для нас, как для деситов, как людей, которые считают, по праву считают, что отрасль, морская отрасль, отрасль водного транспорта, она должна стоять в числе приоритетов у нашего государства, имеющего такое географическое, такое географическое положение, имеющее 13 морских портов, не считая 5 временно закрытых, имея столько высших и средних учебных заведений всесоюзного масштаба еще, uh -huh. и имея все еще такой серьезный авторитет и ценность на мировом рынке. Вот у нас этого почему-то не понимают. Сегодня еще украинского моряка ценят, так, на международном рынке праце? К счастью, да. Какой сегодня украинский моряк? Квалифицированный, надежный. Что еще нужно говорить? То, что, то, что ценят судовладельцы. Вони то, уверены. что ценит любой работодатель. Это надежность и квалификация, знания, безусловно. Что до, до безопасности украинского моряка, насколько они сегодня защищены? Знаете как, это же вопрос, связанный со многими факторами. Вы стыкались есть, с этим Если, если украинский моряк, э, <клес> имея заботу со стороны государств, вовремя получая документы, не, не, не пытаясь найти возможность получить их в других странах, вынужденно, Соответственно, получ... все это у него получается, и он туда устраивается в ведущие мировые компании, ведущим судоубийцам. Безусловно, он максимально защищен. Если украинский моряк по тем причинам, о которых мы говорили, начинает уходить на второй план, а впереди его возникают э, его коллеги из стран Юго-Восточной Азии, которые активно развиваются в последние годы, а наш моряк вынужден устраиваться где-то в компании второго-третьего сорта, то безусловно вопрос безопасности стоит более актуальным. Слава Богу, что у нас есть авторитетные организации, такие как профсоюз работников морского и речного транспорта, которые активно защищают моряков. Международная федерация транспортников. Международная федерация транспортников, да. То есть эти институции, они работают. Благодаря им решаются многие вопросы. Но в целом забота она должна проявляться со стороны государств. Но если бы сегодня у вас была влада в ваших руках, в руках ваших однодумців, З чого б ви почали реформу морської галузі? Морська галузь це поняття широке. Тобто, морська галузь, вона портову, відношення держави до українських моряків, то з чого ми <світ> почали нашу сьогодні розмову. Я би повністю перестроїв всю систему підготовки і дипломування моряків. моряку. так, щоб моряки могли отримати знання значительно дешевле, значно проще. при этом, подчеркиваю, не потеряли свою квалификацию, стали более конкурентоспособны. То, что, собственно, мы делали в 2012, если не ошибаюсь, в 2013 году, мы начали упрощать, приняли ряд документов, которыми отменили искусственно созданные требования для переподготовки. Потом много вернули, потом многое придумали еще сверху. Но, тем не менее, точно понятно, что нужно делать. Потому что немножко система перевернута с ног на голову. И авторы этой системы, они пытаются привести в пример э, работу в Черноморского морского пароходства, когда было ЧМП, когда были украинские суда, украинские моряки, ну или советские в то время, и государственные центры по подготовке и дипломированию. Только главное, главное, э, в чем вводят заблуждение, что система сегодня наша совершенно противоположна. То есть сегодня наши моряки работают на иностранных судовладельцах, соответственно, управляют судами не принадлежащему государству Украина в 99% случаев. Ну и, соответственно, перевозят грузы, которые также никаким образом не относятся к украинскому государству. И их квалификацию и их знания проверяет работодатель. А у нас получается так, что мы берем на себя функцию работодателя, потеряв весь флот, и выдавая только корочки, Корочка. пытаясь значимость этих корочек превысить в разы. Хотя наша задача как государство, дать возможность человеку э, трудоустроиться к иностранному судолдоделю. К сожалению, повторюсь, сегодня к иностранному, пока еще нету э, наших. Будут, скажем так, придут лучшие экономические времена, будут приняты э, решения, способствующие строительству флота под украинским флагом. Дай Бог, чтобы это, мы этого дождались, и флот под украинским флагом развивался, и наши моряки работали в украинских компаниях. Но пока они вынуждены работать за рубежом, это надо ценить. Но, но, но э, экзаменовать и требовать с украинского моряка, не будучи его работодателем, это неправильно. Это просто, скажем так, загоняя человека в тупик и заставляя его платить большие деньги, не оказывая ему, по сути, никакой услуги. На прокинции нашей с вами сегодняшней встречи одни-два месседжа, одни два месседжа сегодня для наших телеглядачев. Не падать духом, помнить, что мы живем в Одессе. В любом случае пройдут выборы, наступят более перспективные времена, Внімання к морякам будет заслужене і Одеса буде продовжувати розвиватися лучше других городов України. Пане Юрі, я дякую за те, що сьогодні завітали. Знайшли час. Я знаю, що ваш робочий графік дуже плідний, але будемо сподіватися на наступну зустріч. Дякую вам. Шановні телеглядачі. Я нагадаю, що в студії заступник міністра інфраструктури України 2015-2016 років Юрій Васьков. А ми з вами побачимось в нашій програмі Морські Ворота.